В Шымкенте устраняют последствия сильного ветра. Его порывы ночью достигали 23 метров в секунду. В итоге в городе повалены фонари, деревья, сорванные линии электропередач. Сразу 32 микрорайона остались без света. Сейчас в Шымкенте устраняют последствия ночного урагана. И с нами на прямой связи наш корреспондент Катерина Попкова. Катя, восстановили ли электричество? Здравствуйте, Гульнара. Сейчас ветер в Шымкенте поутих, и уже нет тех порывов, которые буквально сбивали с ног, но работы ураган коммунальным службам, конечно, прибавил. Вот сейчас мы находимся в одном из дворов по улице Желтохсан. Здесь сильный ветер снес кровлю многоэтажного здания. Примерно 120 квадратных метров, говорят специалисты. И сейчас на место приехали спасатели. Они пытаются убрать этот опасный объект, ведь он буквально надвисает над подъездом. И упавшие деревья, фонари, рекламные щиты, картина стандартная. Ветер начал срывать все, что было плохо закреплено. По информации департамента ЧС, летела кровля и на других многоэтажных жилых домах. Кроме того, из-за сильного ветра сразу 9600 абонентов остались без света. Всю ночь и сегодня утром рабочие пытались возобновить электроснабжение. Большую часть домов к свету уже подключили, но есть еще 980 абонентов, которые по-прежнему сидят без света. Это жители микрорайонов Достык и жилого массива Сайрам. Там сейчас работает городская служба энергетики. И предлагаю послушать, что еще нам сообщили в департаменте ПЧС о непогоде в Шымкенте. Местами порывы до 23 метров были. Силы средства департамента ЧС выезжали на обшивку фасада части дома. И также от ветра упало большое одно дерево на автомобиль. Произвели аварийно-спасательные работы. Было отключение электроэнергии. Местами есть обрывы и то есть из-за ветра короткие замыкания. Но возгораний никаких не было. Школьников Шымкента из-за сильного ветра перевели на дистанционное обучение по решению управления образования с 1 по 8 классы. Сегодня ученики учатся онлайн. Ранее в мегаполисе было объявлено штормовое предупреждение. В Шымкенте и Туркестанской области порывы ветра могут достигать 25 метров в секунду. И предупреждение сохраняется до 6 мая. На этом у меня пока вся информация. Спасибо. Катерина Попкова рассказала об бушевавшей стихии в Шымкенте.